Всем привет, меня зовут Яна Смайл, и сегодня я решила снять один влог из моей жизни, и давайте начнем, поехали. Сейчас я нахожусь на море, в Краснодарском крае, в поселке Огой, и мы тут уже примерно неделю, и нам тут все нравится. Сейчас я вам покажу немножко, что здесь находится. Сейчас мы идем по ступенькам, и здесь как бы задний двор. Тут стоят всякие машины, тут бассейн и стульчики. Дальше спускаемся вниз по ступенькам опять. Тут у нас летняя кухня, передний двор, бассейн еще один, детская площадка маленькая. Это мой пончик, а это пончик моей сестры. Сегодня утром мы не пошли на море, так как мы захотели поспать, поэтому сейчас с моей сестрой дома. Мы пойдем где-то в обед на море, и я вам тоже что-нибудь засниму. Сейчас я иду к своей подруге. Страшилки. Мы хотели еще покупаться сегодня в этом бассейне. Ты пойдешь купаться? Что? Купаться пойдешь? Настя пойдет купаться, если я пойду. Но я не знаю, я могу не пойти, потому что вода холодная для меня всегда. Возьмем интервью у Насти. Тебе тут нравится? Да, мне нравится. А что больше всего нравится? Ну, что тебе больше всего нравится? Море, бассейн, отель, мама, папа. Короче, мне все здесь нравится. А самое главное, что тебе больше нравится? Мне что нравится? Забор красивый. И здесь есть одно правило. Здесь никаких правил. Следим за То Настей. есть, смотрите, хотим купаемся, хотим не купаемся, хотим накрывать себя. Все с тобой ясно. Да, холодная, Настя. Короче, ребята, мы сейчас идем на 3-й этаж за Егором. И сегодня мы с Настей сняли йога-челлендж. Тебе понравился йога-челлендж? Да. Такой вот у нас вид. Мы сейчас уже спускаемся, и попозже мы пойдем на море, потому что сейчас очень жарко. Снова всем привет, ребята. Мы сейчас приехали на пляж и уже покупались. Вода очень теплая и чистая, но есть, конечно, небольшие волны, но все равно очень классно купаться. Мы там взяли еще брызгалки, вон я взяла и Настя взяла брызгалки. Сейчас будем брызгаться. Вот, кстати, мой пончик, вон, кстати, ее пончик. Я сегодня показывала уже видео. Она уходит от меня. Я пойду прыгать. Нет. Нам, кстати, вон там вот делали мне и Насте вот такие татуировочки. И они говорили то, что на 2 недели они уже смылись, понимаете, ребят? Идет монстр. Что ты делаешь? Вот это что? Ай, блин, я тебя убью потом когда-нибудь. Перед тем, как мы уже будем уезжать домой, мы потом будем делать тоже себе татуировочки. Уже сделаем, наверное, 2. Мы хотели сегодня покататься на банане, но мы не будем сегодня кататься, так как сегодня большие волны. И завтра еще мы поедем в аквапарк. Это самое классное. Потому что я очень хотела поехать в аквапарк именно в Огою, потому что он тут очень большой. В общем, ребята, давайте встретимся с вами чуть позже. Вон там едет банан, на котором мы хотели кататься. А мы загораем и наслаждаемся солнышком. Мы нашли такую сланю. Ой, камешек похожий на сланец очень. И, ребята, мы уже ложимся спать. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Я вас очень люблю.